Раба Божия Изабелла, хранимая Господом королева Кастилии и Леона, ваш народ приветствует вас. Вы правите Испанией, живописной древней страной, берега которой омывает Средиземное море и Атлантический океан. Испания расположена на перекрестке путей между Европой и Африкой, а в ее культуре христианская традиция объединена с мусульманской. Испанцы – великие мореходы. Именно они разведали и завоевали большую часть Нового Света. Веками заокеанское золото и серебро текли в испанскую казну на зависть соседям и к вящей славе короны. О, праведная Изабелла! Сумеете ли вы отстроить Испанскую империю и вновь показать миру, кто в нем хозяин? Примете ли вы скипетр священной монархии, чтобы разбить супостатов? Ваши подданные смиренно ждут ваших приказов. Сможете ли вы создать цивилизацию, что устоит под натиском времени? Thank you.
Ah, vidunderligt. En ny udfordrer. Harald Blåtand byder dig velkommen til sit land. Мощь царя превышает человеческую. Thank you.
Thank you.
Глаз народа, глаз Божий. Thank you.
Thank you.
Hildai. Jeg lytter. Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger ville være enig. Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger ville være enig. Lad os høre det. Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger ville være enig. Selvfølgelig. Thank you.
Добро пожаловать в эпоху Возрождения. Thank you.